А я к милашечке махнул через плетень, а ночка темная, ни звезды, ни луны, оставил на плетне я новые штаны. А ночка темная, ни звезды, ни луны, оставил на плетне я новые штаны. А я к милашечке в окошечко стучу. Послушай, милая, я чё сказать хочу. А ночка темная, а в горенке светло. Разбил я кулачком, да в рамочке стекло. А ночка темная, а в горенке светло. Разбил я кулачком, да в рамочке стекло. Моя милашка, ах, а я сижу, дрожу, ой, без штанов в кустах. А ночка темная, да не кончается, не знал собаки я, что так кусаются. А ночка темная, да не кончается, не знал собаки я, что так кусаются. А звезды светятся, видать уж не судьба нам с Милкой встретиться. Ах, ночка темная, а я домой стучу. Маманя, открывай, ох, сильно спать хочу. Ах, ночка темная, а я домой стучу. Маманя, открывай, ох, сильно спать хочу. Ах, ночка темная, а я домой стучу. Папаня, открывай, ох, сильно спать хочу. Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня у нас в гостях особенный коллектив. Это семейный ансамбль Журенковых из города Усть-Катава. И у нас сегодня у этого камина две семьи присутствуют. Семья Журенковых и семья Вольфовичей. Такая вот у нас сегодня семейная получилась встреча. И это ведь очень важно, потому что мы в каждой передаче говорим о том, что вот эти традиции, они сохраняются только благодаря тому, что они передаются из поколения в поколение. И сегодняшняя наша встреча знаковая еще в том смысле, что у нас здесь есть даже три поколения. То есть есть Михаил Николаевич, глава, так сказать, вот этого вот ансамбля, семейства, сыновья Игорь и Алексей, и маленькая Настена, это дочка Алексея. Три поколения у нас сегодня у нашего камина. А я вообще хотела, знаете, рассказать еще вот о чем. О том, что они не просто это все поют дома, но они с этим выступают, гастролируют. Пусть, может быть, это только, как говорится, наша Челябинская область и ее окрестности, но вы выступаете, дарите радость людям. Смотрите, сколько дисков у вас вышло. Вы все это оставляете в памяти. Это очень здорово, потому что люди любят эти диски, они их слушают, они смотрят это все. И это здорово, вы большие молодцы. Это вообще, мне кажется, уникальный коллектив, потому что вот семья, все поколения, все поют, это все ансамбль. И причем я так думаю, что вот семейный этот ансамбль, он может вообще лет 100 прожить, 200. Да, то есть он трансформироваться и трансформироваться. Останавливаться не собираемся. Да, потом Настена подрастет, скажет: ой, я тут вообще с детства пою, давайте все мои дети, внуки тоже давайте пойте. Так скажешь наверняка. И в итоге будет большой кубанский хор. Ну чему? Не кубанский хор, а хор Усть-Катавских Журенковых.
покорить. Ах, черемуха, подскажи, как быть, как сердечко милой девушки мне парнишки покорить. Песни соловьиные за рекой слышны, две подружки косы длинные на вечерочку пришли. Ах, черемуха, подскажи, как быть, как сердечко милой девушки мне парнишки покорить. А гармонь девчатам нравится, и не скрыть им красоты. Есть одна среди красавица, о которой все мечты. Ах, черемуха, подскажи, как быть, как сердечко милой девушки мне парнишки покорить. Ах, черемуха, подскажи, как быть, как сердечко милой девушки мне парнишки покорить. Отцвела черемуха, и ягод много наросло, а мы с милой девушкой тоже вдвоем давно. Ах, черемуха, как тебя благодарить, помогла хмельным ты воздухом мне сердечко покорить. Ах, черемуха, как тебя благодарить, помогла хмельным ты воздухом мне сердечко покорить. Оп! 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 Расскажите Давайте. о себе. Вот как вот вы решили именно создать семейный коллектив? О, это мне еще 17 лет было, когда я аккомпанировал своему цеху. Тогда были смотры, проходили художественной самодеятельности. Я тогда аккомпанировал и хору, и вот ансамбль. У нас тут вот есть вот фотографии ребята. Значит, вот я аккомпанирую. Это вы? Да. А, это 78-й год. Вот есть год. еще такая замечательная фотография, Полин, смотри. Это вот Это вот с Алексеем. калька с нашей, наверное, сегодняшней вот такой вот из передачи, У только меня- 30 лет назад. У меня есть куча таких фотографий в своем альбоме, где я стою, значит, в красивом платье с бантами, и папа играет мне на баяне. У меня таких масса фотографий. Вот я его всегда с собой, и Игорь потом брал всегда по концертам. То есть вы судьбу еще нерожденных детей уже решили? 17 лет у меня уже мечта была. Думаю, будет у меня 2 сына, ну или сын-дочь. Я обязательно сделаю семейный ансамбль, и будем мы показывать свое творчество. Я думаю, Бог Так посидел, вот. подумал, ему идея с ансамблем почему бы и нет? понравилась, Вот и у меня, дал знаешь, ему 2 вот у сына. меня, знаешь, Добро, да. какой, в связи с этим какая мысль возникает? Ведь отец решил, но сыновья ведь могли, так сказать, не согласиться, да, с этой вот Были идеей, потому интересы что- разные, да? Да, то есть потому что ведь дети, они же даже так с ними сложно, у них всегда свои какие-то идеи, куда они хотят идти, они у них бунтарские всякие периоды Ну, бывают. я думаю, в что жизни. это А как же родительская так? мудрость. Как же так вот все-таки все Родительская. сложилось? Пришлось хитрость применить. Игорь занимался роком, Алексей тоже еще так. Мы больше в такой музыке. Я потихонечку их решил совместить. Сделать фольк-рок, да? Да. Вообще, кстати говоря, вот наш батя Михаил Николаевич, он человек редкого терпения.
Вот это же все это, Вот, понимаете? вот в где 17, ключик. да. Вот где ключик. В 17 лет задумать, да, значит, Через потом 30 лет. Осуществить. осуществить. То есть он ждал. Это все это планомерно было Готовил. правильно. Заскрипело под ногами, звезды падают в ладонь. Выходите вместе с нами, запевайте под гармонь. Растяни меха пошире, наш папаня гармонист. Нет тебя счастливей в мире, хоть устами не речись. Эх, снег пушистый, серебристый, насладиться успевай. Перелива голос чистый, веселись, не отставай. Разгулялась, расходилась усть-катавская гармонь, и с девчонкой подружилась, ну попробуй угомонь. Позвала девчат с округи, эй, дружнее подпевай. На ходу уснуть подруги, гармонисту не давай. Расписные полушалки расцветают на плечах. Если ваши мысли жаркие, не сидите на печах. Эх, снег пушистый, серебристый, насладиться успевай. Перелива голос чистый, веселись, не отставай. Разгулялась, расходилась усть-катавская гармонь, и с девчонкой подружилась, ну попробуй угомонь. Вас морозец разогреет, вселит бодрый дух заряд. Ваше сердце подобреет, щеки розой загорят. Гармонист, аж не смущайся, посмотри, не уставай. С нами рано не прощайся, больше жару поддавай. Эх, снег пушистый, серебристый, насладиться успевай. Перелива голос чистый, веселись, не отставай. Разгулялась, расходилась усть-катавская гармонь, и с девчонкой подружилась, а ну попробуй угомонь. Но это вообще, знаете, я вам хочу сказать, общее хобби, оно всегда объединяет семью. И если у вас есть семейный ансамбль, и вы что-то делаете вместе, и если это еще и творчество, то это всегда идет такая дружное объединение. Хотя, конечно, споры всегда бывают, у нас тоже куча споров. А бывают у вас споры действительно, Конечно. вот, да? Ну, как То же? есть как Можем вы? Это у нас бывает, а у них, значит, не бывает. Мы можем- Может, у них не бывает. Можем поспорить до хрипоты, а можем и до драки. Но это шутка. друзья. Вот всякие Я бывают. всегда выслушиваю сыновей, думаю, их все-таки голову посветлее. Всякие бывают ситуации, когда и спорим, да, вот мы можем даже разругаться, да, вот, ну это ненадолго. Но всегда, когда мы приезжаем на репетицию или там на концерт, и когда начинаем петь песню, все, оно все забывается сразу. И ты начинаешь понимать, ты расставляешь приоритеты, что главное это семья, главное, самое главное, что все живы, здоровы, и мы все вместе делаем наше общее дело. Вот это вот самое Это главное. счастье, когда мы все вместе. Да. А я хотела спросить про ваши песни. Ведь та песня, которую вы сейчас исполнили, это же ваша авторская песня. Когда вы ее написали? Ой, я ее давно написал, просто как-то не выносил. А вы ее часто в концертах вообще исполняете? Ну, сейчас вот у нас даже диск есть под названием Под этой названием, песни да. «Запевайте под гармонь».
так она и называется. Спевайте под гармонию. Вообще Михаил Николаевич у нас человек очень скромный. И он Да, почему-то мы заметили, стесняется этой песни. Да. Мы всегда вот настаиваем. Он, да ну. А что же вы зачем?» стесняетесь? Почему? Не знаю, как Такая свои песни. Да. Хорошая песня. Не, песня очень хорошая. Отличная Песни песня. очень хорошие, правда. То есть вы стесняетесь исполнять свои песни? Свои песни, да. Почему? Кажется мне, что они нехорошие. Ну, умный человек, он всегда сомневающийся. А я хотела спросить Настю. Вот расскажи, а в школу вот ты ходишь, там же ведь наверняка твои друзья знают, что ты поешь, участвуешь в концертах. А ты с какого возраста поешь? Из 2, С 2 лет. да. Я вам сейчас расскажу историю. Значит, да, вот я уже говорил о том, что, значит, я в 4 года полез Так. на сцену, да. Вот я думал, что это рекорд, значит, который никогда не будет побит. Вот. А Настю мы тоже так же по заветам отца, хотя у нас тогда еще не было семейного коллектива, да, мы взяли на концерт гармонь. И она рвется на сцену, вот так же, прям по центру, по центральному, значит, аллее это папы. идет. Да. Она лезет на сцену по ступенькам, ее снимают, ей это очень не нравится, да, что ее снимают, да. Я сейчас предлагаю специально твою песню спеть, чтобы все твои друзья увидели, какая ты талантливая, учителя в школе, чтобы заметили, и чтобы ты теперь во всех там утренниках, праздниках участвовала, вот, чтобы у тебя появились твои фанаты и поклонники. Ну что, споешь нам? Я девчонка хорошая, талантка похожа на папу немножко, только нас ладошкой рожь береза. Ах, какие слезы, слезы горькие текут, меня замуж не берут. Слезы горькие текут, ее замуж не берут. Моя подружка сватали меня в котел, прятали, крышкою прихлопнули, чуть глаза не опули. Рожь береза, ах, какие слезы, слезы горькие текут, меня замуж не берут.
я предлагаю, может быть, нашу передачу закончить какой-нибудь песней про гармошку. Да, я согласна. Как народ? Только за. Отлично. Есть такая отличная песня. Кстати, вот эта песня, это любимая песня Виталия Абрамовича. Он, даже когда мы ее исполнили первый раз, он говорит, давайте ее сделаем гимном. Давайте сделаем ее гимном. Давайте, давай. А давайте, знаете, как сделаем? Вот на концерте, который у нас пройдет «Искры камина лучшее», мы просто напечатаем слова, всем раздадим и все хором ее споем. Давайте. Поехали. Давайте. Гимн. Я с гармошкой по жизни иду, мне не в сгодах она помогает. Как умею, народ веселю, как умею, пою и играю. Если спросят хоть в шутку меня, почему же года вас не старят? И я очень серьезно сейчас этой песней вам здесь отвечаю. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Редко слышишь гармошку теперь, все с собою забила эстрада. Но для русского сердца, поверь, звук гармонии, любовь и отрада. Как же мы оскудели душой, не нужны нам сердечные песни, а веселый лихой перепляс. Без гармошки не спляшешь, хоть тресни, точно. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни